В сентябре текущего года возбуждено уголовное дело Каловским городделом Ивано-Франковской области за хулиганство двух лиц, один из которых является сыном тоже народного депутата от партии региона Верховной Рады Украины. Ситуация там была следующая. После тривиальной ситуации конфликта на дороге между двумя водителями, один из них, ну, одна машина подрезала другую, причем там не было никакого столкновения, просто возник конфликт одна машина догнала другую и начал высказывать претензии друг к другу о том, что они неправильно не ездят. После, наверное, звонков по телефону туда подъехали еще два молодых человека на автомобиле, один из которых был сыном народного депутата, вступили в конфликт между этими водителями и открыли стрельбу из пистолета одного с травматическими пулями, один пистолет газовый. Вследствие этого один из водителей получил семь ранений пластиковыми пулями, одну из которых извлекали у него в условиях больницы. Эти два гражданина были установлены, учитывая тот резонанс, который это получил в Ивано-Франковской области, и, так сказать, определенную, я бы сказал, мажорность их лиц, скажем так. Было принято решение о задержании, и судом ивано Франковского они тоже были, оба эти молодых человека были задержаны и потом арестованы. Я хочу этими двумя вот фактами, последними, это буквально этого месяца, подтвердить тот тезис, который я говорил на брифинге в «Комсомольской правде», о том, что, например, на пресс-конференции правде, о том, что поставленная задача о том, что любой гражданин Украины за нарушение закона будет по закону отвечать, этот тезис мы будем постоянно поддерживать и никуда от него не отходить.